Знаете ли вы, что причиной храпа, как правило, является отек корня языка, что в свою очередь позволяет почти однозначно говорить о том, что возникли сложности в работе печени. Но только восстановив хорошую работу печени, можно избавиться от храпа навсегда. Печенью вы займетесь потом, а сейчас оперативно избавиться от храпа вам поможет очень простой рецепт. Натуральное средство, результаты которого оказались эффективными для многих людей, которые опробовали его. Это сок, сделан из лимона, моркови, яблок и корня имбиря. Ингредиенты: 1/4 лимона, 2 моркови, 2 яблока, небольшой кусок свежего корня имбиря. Приготовление. В соковыжималке смешайте все ингредиенты. Получится сок или смузи. Употребляйте этот сок регулярно, за 1-2 часа до сна. Он очистит горло и носовые пути от избыточной мокроты и таким образом устранит храп. Эффективность этого средства заключается в свойствах его ингредиентах. Благодаря высокому содержанию витамина С, который укрепляет иммунную систему, лимон разжижает назальную слизь и очищает ноздри. Однако не рекомендуется употреблять лимон в случае заболевания почек и желчно-выводящих путей, изжоги или язвы желудка. Морковь и яблоко очищают нос и способствуют спокойному сну. Имбирь – это натуральное противовоспалительное средство, снимает избыточное давление и боль в ноздрях, также убирает слизь благодаря отхаркивающему действию. Кроме того, имбирь помогает похудеть, способствуя сжиганию жира и таким образом уменьшает храп. Однако имбирь не рекомендуется беременным женщинам, людям, страдающим заболеванием крови, диабетикам и со слабым желудком. Избегайте тяжелой пищи и употребления алкоголя, особенно вечером перед сном. Важно принять хорошее положение для сна. Например, используйте качественную подушку. Старайтесь верхнюю часть тела держать приподнятой, например, под углом 30, или, наконец, спите на боку. Попробуйте. Я надеюсь, это вам поможет.